Так, снимаю видео для клиента. Расскажу предысторию. Ноутбук, прошка на M1. В общем, принесли его месяц назад. С проблемой, залили его глазировкой. Почистить. Мастер вскрыл, почистил. Все нормально. Выдали клиенту. Прошел месяц. Приходит клиент вчера. Жалуется на скрип корпуса. Корпус скрипит. Как скрипит, показать что-то так не получилось. Я покрутил в руках. Что-то ничего не скрипит. Ну, я плохо понимаю, конечно, как литой кусок алюминия может скрипеть. Ну ладно. Клиент стоял на диагностике. Сейчас проверим еще раз. Вот я его кручу. Что-то ничего не скрипит. Вообще. Ну ладно, скроем. Так. Смотрим. Ну, больше видео для клиента, чтобы клиенту было спокойнее. Так, смотрим, что здесь может скрипеть. Собственно, вот внутренности все чистенькие. Жидкость попала на клавиатуру. Через клавиатуру она особо сюда не пролилась. Тут чуть-чуть было. Все почистили, высушили. Разобрали. Мать. Единственное, что мастер накосячил вот с этой резиночкой. Чуть-чуть она... Это ерунда. От этого скрипеть точно не может. Итого, что имеем? Смотрите. Корпус алюминиевый, литой. Вот здесь с усилениями. Собрать по-другому его невозможно. Материнка крепится на очень-очень много болтов. Вот здесь, здесь. Соответственно, материнка скрипеть не может. Кусой литок, точнее, литой кусок алюминия тоже скрипеть никак не может. Да и нечему здесь скрипеть-то. Вот. Показываю. Да, еще была жалоба на клавишу Shift, что она залипает. Объясню. Клавиатура состоит из нескольких слоев. Верхняя, под ней идет подложка, под ней идет подсветка. Все это идет монолитом. Под материнкой она идет. Она не разбирается, не чистится, она вообще не съемная. По идее, при залитии, если... Ну, то есть мы ее почистили, все продули. Если начинает залипать где-то, хотя вот все клавиши работают, бывает, что хрустит, если плохо почистить. Но здесь никакого хруста я не слышу. Как бы по-хорошему, если залипает что-то, то клавиатуру надо менять. Сейчас клавиатуру отдельно, скорее всего, не найти. Придется менять топ-кейсом. Топ-кейс — это вот вся нижняя часть алюминиевая. Стоит это недешево. Отдельно вскрывать клавиши тоже такое себе занятие. Они там очень хрупкие. Если их вскрыть, обратно она может не встать. Поэтому никто этим не занимается.
как бы показал, что скрипит. Для меня загадка. Ладно, покажем клиенту. Посмотрим. Крышка встает на защелке. Она вся ровненькая. По-другому она встать не может. Соответственно, обратно все вкручивается болтами. И как-то криво собрать здесь тоже невозможно. В общем, вот такая история. Вот такие гарантии. Все. Всем спасибо. Пока.